Всем привет, кто не знает, меня зовут Дима Косько, я занимаюсь печным делом. В данное время мы приехали на новый объект. Здесь мы планируем делать резной теплоемкий камин. Вот. Он будет на этом месте. Здесь у раньше была старая печь. Вот. Ее разобрали, залили здесь стяжку вровень и с фундаментом. Вот. Сейчас мы уже привезли арматуру. Арматура 12. Ее положим вот здесь, чтобы нам сделать хорошее основание. Потому что от старой печи вот здесь только остался фундамент. Наш камин будет шире. И чтобы увеличить площадь опоры, мы зальем сверху подушку с арматурой, на которую и уже будем делать непосредственно нашу кладку. Уже привезли часть материалов. Это трубы сэндвич компании Ferrum. Вот. Это самое хорошее, что у нас есть пока в Беларуси. Это уж российское производство. Вот. Покажу, где мы работаем. Около церкви. Это мы с дорожки будем делать резной камин. Так сказать, оставим свой маленький след в истории и несем творческую инициативу, вот, чтобы было красиво, ну и нам также приятно. Все, оставайтесь с нами. Поставили здесь наши машины мы. Вот, мы здесь, получается, вот здесь я вышел. Сюда будем проходить мы. Там мы с Эдиком сделали навес, потому что на улице осенне-зимняя погода. Идет дождик, снег. Вот. Мы сделали такой навес. Столик. Правда, немного здесь сыро и мокровато, но ничего страшного. Главное, чтобы не капало у нас сверху. Здесь живет такой друг. Вот его такая будка. Вот. Тут уже будем мы резать и точить наш кирпич. Вот, сейчас мы зайдем под навес. Вот. Ну, я думаю, что у нас получилось нормально. Завтра мы постараемся привезти топку. Топка очень тяжелая, где-то получается 240 килограмм. Вот. Все. Снова на объект привезли с собой нашу топку вчера вечером у себя в гараже, чтобы ее немножко облегчить. Я вот ее разобрал вот эти части, это поворотные шарниры. Вот. Они могут вот ставиться так вот, получается вертикально. Здесь у нас труба идет прямо, либо с смещением в сторону, либо поворачивается под углом на 90 градусов, чтобы сразу ее запустить в стенку. Вот. Так, это я сниму, чтобы оно не мешало. Ставлю в сторону. Топка это фирмы Кратки и называется Франек. Вес ее 240 килограмм. Вот ее приходится тащить и вчетвером, но утром мы закинули ее в машину втроем. Вот. Снял также и стекло. Вот. Дверца открывается. Она тяжелая из счет того, что здесь очень толстые чугунные стены. Вот. Также есть навесные чугунные накладки, которые аккумулируют и тепло, как шамотное ядро. Они тоже прикручены где-то на герметик. Вот это и боковые, вот, нижние и вот такая мощная задняя. Вот, чуть подробнее я уже об этой топке и расскажу попозже, когда мы ее и смонтируем, сделаем наш красивый камин. А будем делать вот такой мы камин. Попробуем вот мы его сделать. Вот. С такого горынского жестенького кирпича, чтобы немножко было под старину. Он и легче вырезается, точится. Вот. Сейчас уже Эдик вот вырезает
такие типа колбаски или скругленные выпуски, а я буду сейчас размечать нижний первый ряд. Вот этот вот ряд, который у нас получается вот здесь идет. Вот. И чуть попозже буду уже и размечать трехцентровую арку. Вот. Ну, я думаю, что у нас получится сделать и в церковном стиле, вот, с углублением, красивая перемычка со снятыми фасками. Вот так у нас. Ну, думаю, что должно красиво получиться. А задняя у нас стенка, здесь будет идти у нас стоять решетка с жалюзями, которая будет обогревать соседние помещения. То бишь что, и помещения. Ну все, друзья, я уже как немножко что-то сделаю, чуть попозже вам и сниму, и покажу вечером. Все, оставайтесь с нами. Ну, друзья, мы на сегодня закончили. Сегодня пятница. Что мы сделали? Мы положили первый ряд кирпича. Я пока выставил, сделал все размеры, чтобы все было симметрично, красиво и правильно. Положили пленочку, арматуру 12, чтобы увеличить площадь опоры, чтобы было крепко. Первый ряд положили на цементный раствор. Вот эти швы я не заполнял, они потом заполнятся глиной. За выходные все это дело подсохнет и уже будет крепким. Также оставили место для гофры. Вот здесь она ляжет, а дальше пойдет пластиковая труба. Мы просверлим отверстие в стене. Это будет на подачу воздуха для нашей топки. Также Эдик вытащил такие вот красивые скругленные кирпичи. Вот. Старался. Но так как они мокрые, вот эти мы пару штук подсушили. Мы вчера около обогревателя их близко положили, то они подсохли. А эти уже мокрые. И обращаюсь к производителям, чтобы они не только сбоку укрывали кирпич пленкой, а также и сверху, чтобы и кирпич не был под дождем и под снегом. Вот. Также вот такой красивый угловой кирпич. Они у нас будут ложиться уже на второй ряд, как вы ранее видели. Вот. Сейчас вам их покажу. Вот эти у нас кирпичи. Они у нас дальше пойдут. В понедельник я уже буду заниматься аркой, делать лекала под нашу арочку. Я думаю, что получится у нас красиво. Завтра мы поедем на другой объект. Там уже сделали деревянную полочку. Это камин с кирпича ВД. Очень красивый. Но мы еще сделаем его лучше. Положим красивую темную полочку с дерева. Сделаем короб. Это мы будем делать завтра. Я отдельно сниму видео. Вот. Ну все. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте подписываться на мой канал. Также ставить лайки. Всем пока и до новых встреч.